Всем привет! Сегодня поговорим про криптовалюту ОМГ, а именно про акцию, которая повлияла на ее волатильность. Как вы видите, цена криптовалюты была 14.32. Я хочу этот уровень отметить такой линией, как раз 25 число. Итак, 25 октября, как я уже сказал, для всех держателей ОМГ Network будут разделены токены Боба 1 к 1. И после 12 ноября эти токены перейдут на спотовый кошелек держателей. Если посмотреть историю на дневном таймфрейме, то мы видим с 10 июля, точнее сказать, с 13 августа, рост криптовалюты на примерно 484%. Далее последовала коррекция в район 77%. Возьмем диапазон цен и поставим проценты. 79% рост, 484. Далее отсюда берем рост 670% и коррекция в район тоже 79%. И рост в район 482%. В общем, криптовалюта стартовала на Binance с уровня примерно $2. За это время, если взять глобально, с 17-4 или 17 апреля 2019 года криптовалюта выросла очень хорошо, примерно вот на 895% суммарно. Это хороший рост. Как вы видите, листинг на Binance, тут вы можете понаблюдать уровни открытия, закрытия, минимум, максимум. То есть закрытие было у нас в районе 1.98, максимальное 2.5, минимальное 1.82. Была своя волатильность, минус 30%, то есть значение. Далее рост 104%, долгая коррекция на 73%, даже на 80%. Есть зоны, где 88%. То есть достаточно долго криптовалюта корректировалась и была в таком ценовом диапазоне противном очень долгое время, около года. И далее уже, когда вот август 2020 года, как я говорил, цена уже начала расти. Так вот, возвращаемся к нашему времени акции. Я вам покажу комиссии, которые повлияли на ее рост или падение. Да? Далее я вам все расскажу. Вот у нас 25 октября. Цена вырастает. Это в течение часа. 6%. При обычной волатильности криптовалюты практически 2%. И быстрое падение криптовалюты на 7%. То есть волатильность увеличивается. Это таймфрейм 1 час. Мы видим тут большие объемы покупок-продаж, также здесь большие покупки. Вот оно упирается от пробития канала и сразу сильное падение. Здесь мы видим, волатильность возросла сразу 15%, минус. Мы можем включить. Сразу мы можем заметить, что при коррекции биткоина у нас произошло также коррекции по криптовалюте ОМГ. Идем дальше. Чтобы было понятно, я немножечко подвину график по биткоину. Мы видим, движение повторяет за биткоином. Здесь у нас тоже есть уровень восходящего канала. Примерно так. Упирается в нижнюю границу канала. Здесь пытается пробить. Все это у нас волатильность около 7%. 31 октября. Опять пытается пробить этот канал. Его пробивает.
И отсюда идет вниз глобальная поддержка и локальная. Волатильность очень сильно увеличивается на уровне 12.84. Рост составил 18%. Скорее всего, вот в этом уровне он остановится и пойдет ниже в таком диапазоне. Все таки есть. Мы видим движение биткоина вниз и движение ОМГ вверх еще на 25%. Да, очень сильно увеличивается волатильность этой криптовалюты. 45% роста. Так вот, 9 ноября. То, что я хотел вам еще показать. Лонгистов или шортистов. Тут начинаются вообще такие приколы. Вот я сейчас на графике отмечу, где у нас 11.11. 11.11 и 17.00. 11.11, вот. Тут 4 часа. Вот. Здесь должно быть списание первой ставки финансирования. Далее у нас идет 19.00. Представьте, да, через 18-19, через 2 часа и еще раз такая же ставка финансирования. Далее 21.00, 23.00, каждые 2 часа. В час ночи и в 3 часа ночи. Вот снятие комиссии. И посмотрим, что же у нас произошло в этот период. То есть вот у нас мы дошли до первой ставки финансирования, выросла на 8,5. Сразу же, как вы видите, был сброс позиций. То есть те, кто лонговали, платили. И вот последняя комиссия, которая была снята, вы видите, что произошло. У нас минус 26. То есть от начала снятия комиссии у нас цена упала на 34%. Это просто вот этот период, когда кто торговал, те попали просто на такие деньги. И плюс, если они лонговали в этом моменте, то есть они могли заработать на комиссии, но из-за того, что цена упала на 34%, они просто в такой оказались ситуации. Посмотрите, после того, как у нас закончилась комиссия финансирования и вернулась опять в 0,01%, смотрите, что произошло. У нас волатильность, просто там 5% в час за 2 часа, коррекция 6%. Вот этот переломный момент послужил большой коррекцией этой криптовалюты. И далее можете посмотреть. Я отметил, мы начинали вот эта зона, где у нас акция началась. И вот это $14.50 за ОМГ. Сейчас мы посмотрим. Мы приближаемся к глобальной зоне поддержки этой валюты. Вот этот уровень. Вот мы его пробили, плюс-минус, да, зона. И еще раз откатились от этой зоны на 9%. Здесь у нас идет проторговка, и еще раз волатильность увеличивается. Это у нас 17 ноября уже. Акции прошли. Возьмем, откроем 4 часа. И что мы получили? В итоге мы получили вот 26 ноября, 26, сегодня 27 уже. Мы получили следующую картину. Стартовали мы в акции вот в уровне 14.50.
если посмотреть зона роста, то есть мы выросли с этого уровня на 37%. Те, кто заработали в это время, молодцы. И после откатились на 61%. Вот эти полоски мы видим, что это была акция, изменение ставки финансирования. И если смотреть с уровня старта, то минус 46%. Если кто проспал продажу, минус 47% получили в итоге. Так вот, вам такое интересное наблюдение. Сейчас криптовалюта корректируется. Кто в ней застрял, но ваш выход только в том, чтобы дождаться разворота цены, когда она дойдет до своей поддержки. Не зря я говорил про ее коррекцию на протяжении всей истории этой криптовалюты, появление на Binance, то есть 79% мы видим. Мы видим тут тоже 79% коррекция. И также здесь мы видим большую коррекцию 88%. На протяжении года, кстати, она корректировалась. Также, если вы можете заметить, график биткоина также от 68 начал корректироваться и тащить за собой также другие криптовалюты. Если посмотреть АТХ монеты, то мы можем либо еще прийти к зоне 4,6 долларов. В худшем случае 88% это 2 доллара. Зона 2 доллара. Если посмотреть на фиксированную прибыль, допустим, до коррекции, у нас как раз вот зона 3,58 или опыт 78%, вот как раз вот этот уровень, в который криптовалюта может еще доходить. И отсюда смотреть развороты, только тогда уже усредняться тем, кто застряли в лонгах. Никогда не спешите усредняться, потому что это дело такое ответственное. Есть одна моя методика, по которой я усредняюсь, и это очень опасная, скажем так, методика, потому что ваш бюджет, ваша маржа должна позволять вам усредниться в несколько раз, и при этом у вас не должно быть ликвидации. При большой марже, то есть при большом ордере, который вы открываете, усредниться комфортно для вас очень сложно, поверьте. Спасибо за просмотр видео. Внизу будут ссылки, под описанием этого видео будут ссылки на TradingView. Это приложение, в котором я черчу. Я советую каждому, кто занимается трейдингом, зарегистрироваться на этом сайте. Как раз сейчас идет акция, она закончится, по-моему, завтра. Минус 60% вы можете купить абонемент и пользоваться всеми инструментами. Также будет еще полезный сайт, где вы будете видеть инсайдерскую информацию по ордерам больших игроков, где несколько миллионов стоит блоки, также на покупку и продажу. Очень полезно, и там тоже минус 60%, если не ошибаюсь, скидки на год. Подписывайтесь на наш канал в Telegram-группе, на канале Telegram. Мы откроем в ближайшем будущем закрытую группу платную, где будет разгон депозита. Несколько трейдеров будут показывать свой опыт. Это не сигнальный канал, это не канал с прогнозами. Там будет показана реальная практика трейдера, разгон депозита, кто будет как разгонять с 1 доллара или с 50 долларов или со 100 долларов, и постить свои видения, графики, монеты, их вход, почему они зашли, проценты до, после и баланс. Всем спасибо за просмотр, всем профита, всем пока.